Всех приветствую, иду на рыбалку. Приехал пораньше сегодня на Волгу. Надеюсь что-то поймать. Уже 2 раза ездил, правда не сюда, но ничего не поймал. Сегодня может что-нибудь записать получится.
Клевало, я вижу. Есть такое. Давай видимо.
И что-то по углам ходить. И вот туда вот по углам ходить, там вот вдвоем. А одному-то вообще плохо. Вот видишь, только открывается как-то он. Вот видишь? А из-за того, что вот эти пластмассы, понимаешь? Вот это вот. Да, и видишь, иногда хорошо откроется. А он иногда, видишь, там вот не выровняется. И там, ну так-то он стоит хорошо. Так что
подошла к завершению. Вот на таком водоеме сегодня клевал подлещик. Погода хорошая была. Клев прекратился, пора домой. Всем пока. До новых встреч.